потому что он там он вызывает ненависть он хороший менеджер но он просто туда появится там он будет просто тихую ненависть называть у народа, вот. поэтому его лучше туда не ставят, поэтому уже должен быть в любом случае богатство, с личностным ресурсом можно постоянно работать. А это то же самое, что в избираемых должностях, то есть ты должен уметь на... работать протестными группами, уметь общаться с людьми, налаживать у тебя должен быть багаж публичных выступлений и твоя публичная история, которую можно легко посмотреть. Почему я всегда настаиваю на то, что у вас должны быть личные архивы, который должен быть виден крайней мере, в интернете. А почему? Потому что из Киева, например, не видно, кто вы такой и, с чем вы занимаетесь. Ну, не будут там чиновники этим заниматься, они как там? Проводят мониторинг. Так, он тут присутствовал, он был в таких делах, вокруг него было такое количество людей. А это как? Они либо мониторинг просто заказывают, там, как пресса, что о нем писала, там, есть ли на него компромат какой-то, который публичный компромат.